всіх, у Миколи першого в гостя заїхав подивитися молодь. Я заїжджав якось. Коли я до тебе заїжджав, Микола? Тиждень, да, десь тому, сам коли заїжджав, да, десь да. тиждень. Ще маленькі були, зараз за... заїхали подивитися. Що тут Микола? Молодих на виводив. Я горлих дивлюсь, там уже маленькі, ходять там, так? Да? Що я бачу. Побілий. Из-под А это какой? У цей? Да. Севаря, из сиварябы, да? Да, да из-под сиварябы. Из-под того, что в кормушке вот тут. Ага. Из сиварябы да. да. Ух, який. крышка Ну да. Ну, батюш, опять же, если это... Сейчас вот. вам молодь дивитися. Ну, уже так за галом я раздавился. Уже молодь плюс... Это... Нормально плюс-минус. Вот только был старый сиварябый. Потом человек его брал. И у него сиварябый гол. У Зелененко, да? Только. Да. А я приехал и... Они в клетке были, и он мне этого сиворябого падаю. Вот это он, да? Да. Это только голубь. И это его голубенок, что ты пропускала. Оно заметно. Вот это. А второй сего Одна Одногнездка его? Одногнездка. Получается... Светлый, да? Ну той лохмоногий. Да. Ага. Да, да. Вин светлейше. Тут больше, а этот получается меньше. Ну, как на голубку смахивает, да? Такая ну, да, маленькая то, наверное, голуба, вот. такая маленькая сама. Как да? За... Ну, еще же не пробовал. Ну, не должны какие-то интересные быть. Ну, крыло тримается красиво. Да. да. Ну, да. Кору прям такие пышный. <ква> <ква> это одесская это экспериментальная. Виталька, это краснорябый голубь. Кацматый я тогда брал у тебя. И у меня здесь рябая голубка и она идет. У меня был один голубка, Голубь когда голубенок. Я загнал. А серия рябая голубка одна гнезда была. Он с корябый. Ну, батьки были с плеком с одесским и теперь вот это вот моя рябая голубка выводная угу. с краснорябым голубом витаркиным Витаркины. угу. рябая голубка он вообще сказать он серая голубка сидит жопа вот, да а, вот и краснорябый голуб угу. и вот скажите что вот это вот по них голуда то вот один голубоночек. Угу. Вот получается. Только у него перья. Я Дима мне вообще так, я не знаю, может оно у каждого голубенка так, они были завернуты прям сильно в середину. Видишь? Не, не бачу ничего. Что там? Не, да. Ну это трошки выровнялись. Крыло-то, машина да? Перо, видишь как? Серпом. Видишь, какое нет не просто, як, Немножко как крученные. Во, вот вроде. это они такие были. Mm. У, видишь, как закручено? Да, да, я вижу. Бачу, бачу я уже пересмотрел всех. Думаю, может, что-то... Дефект какой да? Да, думаю, футовый. может... Да, блин. Ну, а так посмотрел, там вроде дефекта. нема. Да, не вроде... нет. Окей. Вроде... Крылатый, конечно, крыло такое долгое, да, он такой самый маленький. А вот да. только же он перепостил. Крыло прям долго. Нормально. Mm -hmm. Вот это ж по Горобчиному, по старому. Шохода, ну, да? Да, с Витаркиной. Это ж вот Витаркина 3-2. Это старая голубка. Вот. Серая да? Серая. Mm -hmm. Он дает одного кофейного. Вот. Ну, в этом году. Ну, ну которого... у него, может быть, кофейный точно в кровях был. Ты же видишь, он сам такой. Вот. Не... Ну, с серой... Голубка. А ага. напарник его. И вот скажите, вот один голубенок, а вот второй. Одна серая, как мам, <существ> мамка, да? Да. <существ> <существ> а вот то белохвостый, то его напарник. Кофейный голубенок, барнячонок. А то, ну, это ну, его напарник. Ну. Ага, ага. Ну они еще жирненькие. Они... Ну ничего. Я их подкармливал. Это сегодня я их немножко не не давал. Ну, что-то... А вот то и он опарничек, да? Да, ну оно, блядь, как знаешь, как у них что-то интересненькое такое. Ну, что оно барнячонок, ну, что херня. На выгляд красиво. <клес> и, блядь. Разрезная херня. а Миш. -а -а. а. получилось. Ну, а по крылышку. крылышки, конечно, ну, батько, тримается. батько летал, он все время летал. Это мать первые разы летала, а потом она в серпачках, ну, по Ее, я ее так... прижаливал. Это по ну, да, ну, ну я кровят, ну, ну, да, получается, потому, вижу, с... и... старая, и сила бока Ну, это я уже немножко хочу, чтобы не такое. Mm -hmm. Ну, угу, чтоб... угу. Угу. Трохи Там, своє вже Крилушка, намагаєшся, да? Ні, вгору тримається помітно. У Дмитровича <плес> помітна, <плес> у Дмитровича <плес> помітна <плес> <у Дмитровича плес> <помитна, плес> голуби. Перші дні тільки почали підлітати, я ж нічого не трогал. Потом экспериментальные ребята. Это у меня Это экспериментальные голуби. Я ну, ничего там, чтобы никто там не подумал, что. Но... Что значит экспериментально? Это получается у меня э, Валера Леона черная голубка. Угу. Вот. Крымачка? А вот она, да. Ага. Вот ее голубята, ребята. Ага, ну, ну, кримачками они тоже будут, просто что Я, рыжину... Ну, так они же рыжие. Рыжину, рыжину да. Вы ж посмотрите. Ну, а голубь какой? голубь. вот такие, спод них два голубенка. И голубь який в ней? А голубь у нее. Я покажу голубь. На яйцах вот, а, вот. ну плеки, да? И вот пожалуйста. Черномурая голубка, да, чернофостая, но она нулевая. И он с пятнышком. Угу, угу. Ну, в Крымаках. Вот она крымачка, в крымаках там можешь что э, хочешь. В Крымаках будет. я не знаю, но тут это толика, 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 голубка, по толика голубь. Это чистая да. зелененка. У Толика. Вот. О, Ух. Их было два. У меня одного я, как ты говоришь, ушатал. Mm -hmm. Тот больше и много красивее. Там не Левочко, Левочка. Дарил. А старый. А второй у меня экспериментальный тоже. Но это Толика, голуб чисто Дмитрича. Вот. Mm -hmm. Вот этот голубь. И он порован с голубкой. Потому что у меня голубки не было. Ну как, я же оставлял вот это, что обрезал две штуки, что копчик побил вот это. Вот. И с голубкой споровал. И вот экспериментальные два голубка тоже. Ага, Да. Вот они два. Ну я кому ты знаешь тут же скают вставки, ну мне вставки, mm -hmm. я mm -hmm. это ох, первый раз они порованные, ну а не это Саня Абрама, Саша Абрам меня как мы были, он мне дал. А тут той раз, когда был? Да, он mm -hmm. мне дал голубку один один, mm -hmm. рябоворовую. и дал вот эту вот. Как говорили дикарька, да? Тогда он говорит Саня, да, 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 да. говорит, дикарочку. Ну это дикарочка, я не знаю, я же говорю, мы посмотрим. С разрезной она тоже, да? Нет. Нет. Вот так тримал. Нет. Она. И она шпарована теперь с силобоким, с токиным. А теперь экспериментальные аудатор. Это их. <laughs> Я хуею, блядь. Она била, блядь, черной борткой, смотри. Сивы, да? Мурой будет, наверное. Ну да, такие Сива -мурой. стальные муры. Сивомуры, да. Ага. Да, муры, муры будут. О, посмотрим. Красивая, белохвостая, одна на один. Да, один на один, да? Да, Димончик. Ага. Вот. Их еще не снимал. Вообще. Те голубята ходят, ну уже надо их снимать, потому что они... Ты сам скидаешь голубенят, да? Да ну они сами их скидают. Ну, их... А, не, ну когда скидают, О. да, а так сам ты их не скидаешь, да? Скидаю. А. Я их поскидывал, он, он они уже По крылу. Знает, Дима. Ну, по маленьким, ну то, что огромное крыло, это факт. Ты дивишь ширина крыла, яка. он навіть маленький. А, немножко. Что, чуть -чуть, что за чуть -чуть Поменьше. Оце ну, це, це одно, оно менше, бачиш, це буде да, оно таке. Боле... О, і хвостик такий більш маленький, вот корпус це... маленький. По старому сила буде. Менше. О, не Меньше. По старым силам, вот оно. Uh -huh. Вот это у него uh -huh. под нього один годунок. Он на яйцах сейчас сидит. Бачиш, uh -huh. вот черена, нифига себе, блин. Вот я после своих, понял, дивлюсь на твоих и вот прям... Ширина крила дуже відрізняється від Ну, Це старий, сивий, у мене сивенька грубочка там есть. Mm. Вот це. Вот. Вот ну, крыло. Я так вроде как оно будет mm, да. себе показувати. А покажи голуба цього. з під якого Чёрненько, що в мене. Чорного цього. Маму yeah. ты видел, да? Ну, мама тебя вот, сидит внизу, мама, да? да? Ну, маму я видел. Да. да. Мама батька вон он, ярый. А голуб, голуб... А, он такой, вот этот? Да. А, мама. ну, он, значит, не черный, он синий. Не, он, он си. мазанный. Я думал, он черный. Ага, не, не, он мазанный. Это ага. Вовчука Юра, да? Да. Да, это Юрий Вовчука. Ага. Это Вовчуковский голуб. Угу. Теперь же столика. Угу. Вот. Это сивый. Один у Димона получается. В Димитрова. Угу. У Витаркиного племянника. Ну, они гоняли, а я этого сивого не гонял. Он у меня... Это Дмитриевич? Да, это... Вот это ж, Толика. Потом... Вот он, кофейный. Один же, ж, опять же, один у Димона. Угу. Они сидели в одном гнезде. Вот, Толик, каже, заберешь. А потом проезжаю, каже, Димка что-то там, день рождения. Да, день рождения Димки было. А, подорвал. И он, каже, Каже, ну выбирай, каже. И он одного выбрал, а я а тот, что мне не остался, я этого забрал. Mm -hmm. Mm -hmm. И вот он порован у меня столикиной голубкой, что у тебя. Нет, это не та напарница, напарница нема. Вот это с под нее, Дима, еще, блядь, первый голубенок был, подрались, а побили. Вторые вот отсидел, блядь, болтняк. Вот это он с ней порван. Mm -hmm. Так он уже силы на третий или нет? Нет, это он только ее а начинает гоняет. Mm -hmm. вот. вот это только mm -hmm. рябая. У меня же еще одна, та, что у тебя была. А я помню, да. Такая, только они же по другой крови, потому что там пара старых была. Одних левогорных и вторая. Нет, ряб... у тебя же была одна гнизка, что у меня была. Да. А она а жива? Этот? Да. Mm -hmm. Вот. И вот это же я теперь хочу сказать, она порована с красногоровским кофейным голубом. Да. <coughs> Получается. Один голудонок вот Ага. Uh -huh. бач Вот. Второй горобчиный. Ух ты! Вот. Перейдем. Заскочило. Вот, там второй Горобчинный. А у доночек. Угу. Вот это они. Ну, из-под э, ушел тебя была больнячек для угу. меня. Угу. Вот, а спод тех, блядь. Тоже голубь, чисто столика и она. Я их просто хотел, потому что я подоходнюю голубей знаю. Вот даже мне человек приехал, говорит, что ты рябую голубку когда-то поровал с красноряба. Я знаю, что она тут одесская масть, mm -hmm. а Краснорябого я поровал, я не знал, что mm -hmm. я. А он одного одеска бокова дал, одного Красноряба. Порябал горбым. Что <coughs> я могу сказать? По рябогорлым. По рябогорлым голубята повыходили, сейчас по одна рябогорлая срыли, голубенок получается вот какой-то, вышел рябый. Светлый, да, больше по-моему? Ну да, он будет рябогорлый. Не, Ряб... ну такие рябые Рябые, Он Вин... а, сказал, что он рябогорный. Вот. он как вот сидит туда сверху. Он аж, ну, не, ты же не сказал, что, он для он да. Конечно, это чисто рябое куда. Да. Это что одно рябое, что второе рябое. Это mm -hmm. потом... По... Вот сейчас по старым Сивобохам. По Сивобохам и по Сивобохам. Только ж молодой Сивобокий. Mm -hmm. вот красиво, бокенький вроде. А, вот. да, да, да. Да. А второй получается ну, про ну, прапрадеда кто он. Вот сильный старый, у него ж, он же с косяком. Да, да, да. Тут тоже проскочила, я дивлюсь. И тут в крыле косяк. Mm. Вот. Ну, это а же старый, это, видишь, с косяком. Это ну, Дмитрович, да? Вот. Да, видишь? Ты понял, что? Ну, да, ты бачишь, что это перинка, ну, как с этой? Да. Рыжий. Ну, да, теке, просто да. пляма такая рыжая. Да, пляма. Угу. Ну, потому что, шо... ну, сейчас давать рыжобоку, он будет давать рыжобоку, блядь. Угу. Ему давать, ну, он порован, блядь, он голубка прикатывается. Светло? Да. Вот это он вот с ней порол. Угу. Блять, дал ждал голубят, как получается. Дал, Дима. Один голубенок. <свят> белый, майже, да? Белый. А, белый, белый, да. Нема. Чисто Навед белый. Не белый, да. Вот. Чисто белый, угу. Дима. Второй, блядь, чисто... Ну, оно, блядь, как... Что-то это, блядь. Ну все, это же оно в пизде, когда оно будет. А это уже он, блядь, клин, блядь, видишь? Ага. Рубоперый нахуй. Ага. Падла. Это же белый. Белый. Теперь севарябый старый. Ну как? Вот, что севарябые голубята. Получается, ага. блядь, один голубенок и второй. Ух ты. А это mm. с трех с Ну, получается... вылиняешь. Нет, тут будет. Бел... Вот. Это чисто беленький. Mm -hmm. Это они в прошлом году давали белых. Но они летят красиво. Mm -hmm. Ну, Дмитрович mm -hmm. тоже, тогда я спросил, помнишь, он сказал, бывает белый проскакивает, Да, тут белый это что, привез только, ну это потом гитарки Барняк, и получается у меня сивая барабашовская голубка. В, этом, в этот раз сплошные дали. Uh -huh. Вот. Один голубенок и второй тоже сплошной. Такой должен быть. Два ну, это и пара шкафейных.